неправда и потому что ничего не вывозится это топ... там ну нет... за не вывозится, а да. что там озброенные люди, да? А до, цього... не до этого это не происходило в течение 8 месяцев а нефтепродукты находились на заводе они э, печатаны были и таможня и прокуратурой, и там ни один литр из них не пропал это невозможно было потому что постоянно под постоянным контролем Последние месяцы вообще вокруг завода находились сотрудники ГАИ, на каждом входе по машине стояло, то есть ничего вывести невозможно. Также и ни морем, ни сушей, ни, ни, цистернами, то есть это все совершенно неправда. Ни в какую Россию ничего не вывозилось, потому что у нас существует таможня, этот весь груз находится под таможенным контролем. Это продукт, который был выработан из нефти, которая совершенно официально образом зашла на Украину. И Под таможним контролем знаходяться. есть тобто, любой вывоз на сьогоднішній день, ну, вовнутрь, без платежей, платіжей является є контрабанд. Yeah, ну ми е якраз і бачили розслідування Генеральної прокуратури з приводу контрабандного завезення нафтопродуктів е фірмами Курченка біглого зараз. Чи був там якось пов'язаний одеський нафтопереробний в цих схемах? Ну, я комментировать это не могу, потому что я могу только сказать о том топливе, которое на сегодняшний день находится на заводе. Оно все заехало сюда официально, было завезено. Есть на то документы соответствующие. То есть, поэтому это все можно элементарно проверить. То есть, э, тот продукт, который сейчас находится на заводе, это поступила нефть, официально совершенно привезена была, и на давальческой основе она была переработана. Из нее были получены определенные компоненты, и э, это все было арестовано. И оно находится на заводе до сих пор. И давайте нагадаем глядачам, какие там есть два взаимовыключающие решения суду с приводу на нафтопродуктов. Ну, я сейчас не могу это комментировать, потому что у меня перед глазами их нет. Но решения суда, вы как знаете, у нас могут быть в стране любые. Поэтому мне нужно их видеть, тогда я прокомментировал бы.